На травку подивлюсь Да, у тебя руки конечно чистые приходит и всякие. На ветошку, для да. И просто тряпок всяких. Там же нема разницы, как оно на главное, что тряпка. Да. И оно до впитало трохи в металл, знаешь, да. и оно не так будет гнести диск. Да не так будет. Почта хороший штатив. Да. Тем, что там при широка, да. его ветром не сдовывает. Да. Сумень Se Всё лучше ставить назад. Так же? Ну да, да, ты сказал. Так. Э -э ну, там стрелка, наверное, есть, когда Нет, тут нема стрелок, Тут без разницы. Да. да. Ну дивись, протектор, что так поставить, 200 си, бач? У, -у, -у -туды, на час, например, бач? А -а -а -а. Ну, на час. Так. Да -да. -так? И так на час. Да -да. Все. Да. Значит вот так, так. так. Все, что мы сделали. Так, масло. Масло, покажу. Мажем всем хозяйственным мылом легче одевалась. покрышку крышку промажем и все промажем. И диск промажем. А ну держи диск. Я сам, а да, я знаю да, вот, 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 вот. Промажем. Чтобы легче оделась. Да. Тут такие ощущения, как это червень, так солнце пал. Да, да.

Час Дима, а щоб ми це, як його? Не, просто не. Времени, ну, щоб ми одне, а ми провірили. Да. Ми провірили тормоза. Що ну, треба. Ну, ми ж не только це, ну, кабортируємо. Це на станції, там ти приїхав, зробили, корма, би молоко. Це було, я купити ще варко. А так ти знаєш, що тобі треба, наприклад, колодки поміняти. Надо ремкомплект купить тих. Або цилиндрики купить, або купить все Резинки. Да. Не цилиндрики, або манжеты купить. Да, вот так вот. Так, подожди. Ага, вот, так его надо. Вот так. Не? Не вот так. Вот наверное, Вот Вот так. так золотником. Нужно упирать уце. Наоборот, доверху надо, значит, золотник ставить. Mm. Вот. А и его и боится, чтобы на него нажимал. Бо а он же с болтом не, не без да, да, да. Что у нас тут получается? Я забыл, как правильно одевать. Но сейчас мы вспомню. Монтировку можно. Что, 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 да, что, Монтировку чтобы...

легенько надо, ну, чтобы не порвать эту тут резинку уплотнительную, что без камер связано, знаешь, да?

Зрима. А -а -а. Я его люблю, что кто знает. Одеваем новую покрышку. Вот так он, батька, монтировку поддевает. Оп. Воно как-то тем я одевал, но я забыл. Ага. Ну, зараз я на остановке будем другую часть надевать. Да. Одну одели. Так. Сейчас вторую часть. Вторую часть Деваем сюда. Так, пальцы. Место. Забыл. Вот ну, так. Так, Дима, э, ключ надо, цей еще э, диска. А он да, тут молодой жизнь. Дивись ветер, может чуть прикладываем Нет, Нет, церкви. Да, Хорошо. Надо начинать напротив золотника. Ну, угу. чтобы до золотника идти.

Мажем, диск, камера, камеру мажем, мажем хозяйственным мылом, вот таким. Оно видно? Оно видно, да. Рас, э, расколачиваем, воды чуть-чуть, теплой такой, горячковатой, и палочкой из подморожена чуть-чуть, сюда, по часовой стрелке, потом против часовой. И получается вот такая масса густая. О! Как как бы наподобие, ну, видя резины сырой, чи как это, я ему сказать, ну, такие вот, mm -hmm. Мажем и все. Главное хорошо промазать и никаких спусканий, если диск нормальный, не гнилый, не гнутый, оно держит по два месяца, по месяц, да а то и больше. А в зиму мы выходили, это все. В зиму оно, не, мы промазывали дома, да? Вот да. я не пам'ятаю. Ну долго ходить. Задній чи передній. Да. А на цьому, я не знаю, на шиномонтажу взагалі нічим не мазав. Просто ну, поставили и все. І всю зиму проходило. Да. Бо резина нова була, ще не знімалась. Потому що на шиномонтажі бо я снимаю, як ото вон там є, і вона вже прокусана. Оце уплотнення, як його, там из камери що йде, без камерка. Я не знаю, как он правильно называется. Вон отсюда уже порчены. Да. Ну, Дима, я бы себе поручил так чуть-чуть поднять и сам диск промазать, начну чтобы он был колесивый, ну, как он гостиный ну, шершавый. Внутри тоже надо промазывать, бонус оно ржавы все такие митрохи. И оно это. Так. Сейчас будем пробовать снимать. Надо так, сначала надеть эту башку так, и все. поменять и насадку, да. большие а, Дима, маловато, еще шайби надо, чу? Ага. Шайбы примерно. По шайбе надо. Он ну, что подрегулировал один раз, как занимаешься час. Ну, ну просто, что нема коли, все, бегом, бегом. Знаешь, помню, что все, я тут и каждый день занимался. Я раз в два года там что-то здесь одно колесо поменял. тут вот нажимаешь кнопку. Дима, ну, а ну дай мне по две шайбочки кинь, сюда и сейчас. туда по одной шайбе. На 8. Мало. По одной или по две? По... Одну... Ну, две шайбы возьми. Садись сейчас глянем. Дай сюда и одну и туда. Еще одну. А дай еще а одну. Воно щоб отако замірили, яка до приварив, знаєш, поці, Готовий. ну як його, да, І щоб він не доубався, знаєш, ну. Але це ж все время. Повторовить Ні, але воно лизину буде поджимати чуть-чуть, давай не ще по Добре, що сьогодні шайб натуплял, да? Да. А Ну, кидай. А так, так бы еще полдня бегал. Шукал бы, что его кинуть туда. Давай кисть. А, нет, то толстый. -то. Ну, кстати. Все, как раз он будет чуть-чуть чуть, -чуть. чуть вот, поджимать, чуть ее -чуть, будет. Все, так, так, мы ну, держим. Да. он yes. вот цей напротив его надо да, да, надо э... о вот так надо вот так. да. надо же нос я сейчас ключа дам Руку. чтобы я поджимал да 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 ты держал и Дима надо вот так чтобы вот, вот так я было знаю, да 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 а, а, давай так. а ты что вот да так его надо А тобі надо взяти турбочку. Сейчас я чуть-чуть смажу його. Вот там. Пусть подкласти надо, чешуй. Земля А то вже надіваємо промазаю батьку, батько, батько промазаю вот такой жижей из э, хозяйственного мыла. Помажучу. Дальше мы еще не делаем. Порать. Свети. А золотники, чистоски, а там не так боятся ударов. Они металлические, у них болты просто зажались. Ну, даже если ты вот там ударит, то это страшно. Я сейчас поднажимай. Сейчас, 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 подожди, вот тут надо. Вот так вот. Вот вот.